Какой подшипник, блядь? Только втульки, блядь. Какая-то втулька, наверное, износ втульки был уже, и поэтому и играет. Ёбаные китайцы. Один обычный подшипник, да, не могли придумать. Дебилы, блядь. И здесь то же самое, блядь. Обычная втулка, блядь. Без подшипника, без ёбаной ты скотины. Сейчас нужно, бля, херю знаю как, думать поставить там подшипник, бля, найти подшипник, бля. Сальник. И с той стороны втулка, и все.